Алло. Да, главный командующий. Сегодня немцы наступают в 4 часа утра. Сегодня они приедут. Я подъеду к тебе в штаб. Так точно. И так что поднимайте заставу. Так понял. Да желаю, командир. Здравия желаю. Здравия желаю. Я поднял заставу. Принять. Товарищи пехотинцы, вы будете сегодня сражаться. Итак, я буду вести вашу роту. И мы пойдем в наступление в 4 часа утра. И желаю вам удачи. Итак, пошли распределяться. Направо, направо, шагом, марш. Итак, командир, все, все распределились. Мы уже можем начинать. Витя, готовь роту. Да я уже приготовил. Все. Итак, Витя, вся рота распределена. Можно мне уйти на открытие. Так точно разрешаю. Итак, рот распределена. Так, то пора и мне принять свой пост. Итак, надо приготовиться. Фух, когда уж уже эти немцы нападут. Ох, что-то в горле пересохло. О, хорошо попил. Что ты здесь разлегся? Ой желаю, товарищ капитан. А это ты чего? Возьми оружие. Чё так расслабился? Так точно, командир, я уже взял оружие. Ну все, не Иди и встань на свой пост. Слушаюсь. Все, я принял пост. Молодец. А командир, можно спросить кое-что? Что? А зачем эту стенку поставили? Да до, до укрытия! Итак, не задавай мне лишних вопросов. Давай иди. Капзди уже отсюда. Так точно! Ну вот, задают мне всяких странных вопросов, а мне потом расхлебывать. А наш генерал херню страдает. А нет, за правду, зачем, зачем эту стенку поставили? Хм, хотел бы я узнать тоже. Ох, когда эта война пройдет. <связать> как хорошо голубое небо! Лучше кончать смотреть и летать в чудесах и небесах. Пойду-ка я. Эй, ты что там разлегся? Что там разлегся? А ну-ка встал. Ой, простите. Эй, а это не ты, который тебе говорил встать на пост? Быстро встал. Ой-ой-ой. А? Черт, что чё это за выстрелы? Ой, черт, что чё это за выстрелы? У меня шапку... Непонятно. Командир, Командир, что это за звук?

Twitter. Hadi! Витя! Ходи, ходи! Фрицы наступают! Всем стрелять! Легко, ходи, шнеля! Витя, стреляем! Эй! Стреливайтесь! Они наступают! Аккуроны! Они ведут обстрел! надо прикрыться! Ведите огонь! А ты как он застрелял? Вот черт, они а меня застали вам э, в Умирать так умирать! Достали нас за родину, за Витку! А ты как Завичку заставила. А -а -а. И всем привет, мои телезрители, кто сейчас включил это видео. Мое видео, шестая серия открытый бой закончилась. И обещаю то, что седьмая серия вы через два дня или через неделю. Ну, пока. Став... Подписывайтесь и ставьте лайки.